Перформанс, медиа, появившиеся одновременно с дадаизмом, сейчас отмечает столетие. Напрашиваются юбилейные итоги. Они позволяют выявить многочисленные перформативные формы, повторяющиеся, ритуализованные и развивающиеся, а также соответствие или несоответствие переработанным формам, питающим экономику спектакля. Куратор, специализирующийся на нематериальном искусстве, пытается создать новый экспозиционный формат, выставку, исключительно состоящую из движений, в которой работы следуют друг за другом без остановки и без какой-либо навязанной программы. L'exposition évolue de jour en jour. Julie Pellegrin. Традиция мимезиса, сущностно отличная от феномена симулякра, также существует и проявляется в выставочных концепциях. Эти концепции сфокусированы на рефлексии de la situation contemporaine dans la culture, а также на создании логичной базы de la démonstration de performance. В конечном счете, курирование перформанса devient en quelque sorte художественной практикой, к которой также прибегают художники, как, например, немецкий художник-перформер Флориан Фейгель. La formation académique в первую очередь подводит ученика к задаче создания конечного продукта, совершенного произведения искусства, которое должно жить в веках. Цель maître академик — отсечь все случайное, создать гармонию формы и содержания. В начале истории развития жанра перформанс, наоборот, царствует фрагментарность и мимолетность высказывания, которая нередко заканчивается деструкцией формы презентации. В итоге не остается никакого конечного продукта, только le coup émotionnel. Tout se passe comme si l'œuvre répondait ожиданиям своей публики, при этом смешиваясь с самой картинкой ожидания. Elle ne s'obstine pas à interagir avec le spectateur, mais противопоставляют ему безразличие невозмутимого тела, клон mécanique, афазических зомби. Certaines peuvent paraître nues ou имеющие пару аксессуаров, le temps d'un vernissage, dans une galerie, ou dans un musée. После эксперимента с иммунным различием во время проекта «Que le cheval devant moi», мы, дуэт art-orienté-objet, естественно заинтересовались альтерité экосистематик, которая конституирует человеческая микрофлора. Этот интерес привел нас к новому, довольно экстремальному эксперименту «Que le pygmée vive en moi», выражающему комплексность современного monde globalisé. Этот опыт ставит под вопрос les destructions inconsidérées, entraînées технологическими изменениями в угоду развитию, но и conséquences complexes de la globalisation sur nos organismes. Еще неизвестные следствия, которые могли бы изменить нашу концепцию monde contemporain. В ходе технической эволюции тело меняется. Наш взгляд становится теми картинками, а faisant du réseau посредством цифровых технологий. Технологии потребляют наши картинки dans le lieu virtuel et réel. Потому вопрос тела формулируется заново. Параллель между очень личным эмоциональным взглядом или диспозитив техническим диспозитивом становится неотъемлемой современного существования. L'imagerie par résonance magnétique fonctionnelle и электроэнцефалография, сделавшие возможными les études en neurovisualisation, нередко используются в научно-художественных проектах. Так, Дэн Ллойд, автор научно-художественного проекта «Мышление как музыка» переводит сигналы мозга на язык музыки, стремясь к extériorisation du processus intellectuel et la création de la métaphore musicale de la pensée. Более сложную модель взаимодействия искусства и нейронауки представляет собой нейрокомпьютерный интерфейс,
история которого в арт-пространстве commence par une performance d'Elvis Lusser. Художественные эксперименты avec l'interface neuroinformatique dont le nombre augmente rapidement prévoient le contrôle direct des matériels extérieurs, mais aussi le contrôle indirect de ce qui se passe. Une femme est là, молча сидящая на стуле в глубине мастерской. Это знакомая. Elle est venue tout exprès pour посмотреть, как я пишу. Elle restera ainsi pendant 1 heure derrière moi. Elle le fait à ma demande. Je l'ai sollicité comme антимодель pour ce tableau. Нишей, не моделью, но, возможно, моделью женщины, с achetement oculaire dont je vais abuser de la présence scopique. Мудрым свидетелем-зрителем, взглядом которого я собираюсь воспользоваться. Здесь президент nous a одолжил свою гостиную, et le musée nous a permis de jouer hors des cadres traditionnels du musée. C'est-à-dire que nous avons fait dans le musée la plupart des choses interdites par les règles traditionnelles muséales, mais avec un grand respect des œuvres et des personnes. En fait, la seule personne qui n'a pas respecté les règles de conservation, c'était le directeur du musée. En différence du rationnel combat protestant pour le droit, réalisé en forme de l'action directe, par exemple Boston Tea Party, qui a donné la naissance et l'indépendance des États-Unis, la performance sociale et politique en Russie, il semble, est alimentée par une source complètement différente. Elle provient de la tradition du fallen Christ, où le mécanisme intérieur est différent. Il s'agit de la visualisation de l'absurdité héroïque des solitaires et du faux raisonnement des hommes politiques.